наша программа построена на стихотворениях 3 поэтов: Марины Цветаевой, Иосифа Бродского и украинского поэта Евгения Бильченко, чьи стихи мы представляли в прошлом году. Почему так? Значит, Марина Цветаева – это начало, первая половина века. Иосиф Бродский, мы делали большой концерт в прошлом году по произведениям Иосифа Бродского, раннего Бродского, пока он еще жил в России. Извиняюсь, в Советском Союзе. И Евгения Бильченко, наш большой друг, мой большой друг. А дети читают вместе со мной ее стихи, которые она пишет буквально каждый день сейчас, о том, что происходит сейчас. И вот у нас тема «Поэт и время». «Поэт и время» – литературно-музыкальная композиция по стихотворениям Марины Цветаевой, Иосифа Бродского, Евгения Бильченко. Эпиграф. Свободы сеятель пустыны, я вышел рано до звезды, рукой чистой и безвинной, в порабощенные бразды, бросал живительное семя, но потерял я только время, благие мысли и труды. Поститесь, мирные народы, вас не разбудит честь и клич. К чему стадам дары свободы, их должно резать или стричь? Наследство их из рода в роды, ярмо с гремушками, да бич. Александр Сергеевич Пушкин. А Бог с вами, будьте овцами, ходите стадами, стаями, без мечты, без мыслей собственных, вслед Гитлеру или Сталину. Являйте из тел распластанных звезду или крюки свасты. Марина Цветаева, 23 июня 1934 года. На свете нет чем прячь и пенять, будто можно те на эти, как на рынке, поменять. Что не век, то век железный, но дымится сон чудесный, плещет тучка, я в 5 лет должен был от скарлатины умереть. Живи в невинный век, в котором боли нет, и себя в счастливцы прочишь. А в грозно жить не хочешь, не мечтаешь о чуме, флорентийской и проказе, хочешь ехать в 1 классе, а не в фильме в полутьме. Что не век, то век железный, но дымится сон чудесный, блещет тучка, обниму век мой, рок мой на прощание, время это испытание. Не завидуй никому, тесные объятия, прежде кожа и платья, глубока его печать, словно с пальцев отпечатки, сосредоточатые складки, глядевшись, можно взять. Что не век, то век железный, но дымится сон чудесный, блещет тучка, обниму век мой, рок мой на прощание, время это испытание. Не завидуй никому. Марина Цветаева. Бежит тропинка с бугорка. Бежит тропинка с бугорка, как бы под детскими ногами. Все так же сонными лугами лениво движется ока. Колокола звонят в тени, спешат удары за ударом. И все поют о добром, старом, о детском времени они. О дни, где утро было рай, и полдень рай, и все закаты, где были шпагами лопаты и замком царственным сарай. Куда ушли? В какую даль бы? Что между нами пролегло? Все так же сонно тяжело качаются на клумбах мальвы. Марина Цветаева. Розовый домик.
Йосиф Бродский. Станцы города. Да не будет оно умереть мне вдали от тебя, в голубиных горах, кривоногому мальчику в торы. Да не будет оно и тебе, облака торопя, в темноте увидать мои слезы и жалкое горе. Пусть меня отпоет хор воды и небес, и гранит пусть обнимет меня, мой шаг вспоминая, пусть меня отпоет, пусть меня, беглеца, осенит белой ночью твоя неподвижная слава земная. Все умолкнет вокруг, только черный буксир закричит посредине реки, иступленно, борясь с темнотою. И летающая ночь эту бедную жизнь обручит с красотою твоей и с посмертной моей правотою. Евгения Бильченко. Лотерейщик, подари мне билет. Лотерейщик, подари мне билет, чтобы родину купить за гроши. Ничего у меня кровного нет, кроме старой развалюхи души. Той, что спит среди сарайной труни, подмешав янтарный мед в чистый воз, нападают, как монголы, стихи и таранят белокаменный мост. Остаются чисто поле, кружат вороны над ним выбрать. Та, что помнила, волчонка сидел, погибает на кострах и пирах. И не важно больше брод перед глаз, или в море на пшеничный песок, если некому молиться о нас, то о нас себе же молится Бог. А хотите, я раскрою секрет, надо вовремя ввязаться в игру. Лотерейщик, подари мне билет, чтобы снять своей душе конуру. Я поставлю туда письменный сноп и фортуну положу под стекло, чтобы ангел на рассвете пришел и унес меня туда, где светло. Марина Цветаева. Норд-Ост. Ночь. Норд-Ост. Рев солдат, рев волн. Разгромили винный склад. Вдоль стен по канавам драгоценный поток, и кровавая в нем пляшет луна. Ошалелые столбы тополей, ошалелые в ночи пение птиц. Царский памятник вчерашний — пуст. Этот памятник памятником царским — ночь. Гавань пьет, казармы пьют. Мир наш! Наши в княжеских подвалах вино. Целый город, топоча как бык, к мутой луже припадая, пьет. В винном облаке луна. Кто здесь? Будь товарищем, красотка, пей! А по городу веселый слух. Где-то двое потонули в вине. Марина Цветаева. В Москве. Когда рыжеволосый самозванец тебя схватил, ты не согнула плеч. Где спесь твоя, княгинюшка? Румянец, красавица, разумница, где речь? Как Петр царь, презрев закон сыновный, позарился на голову твою. Боярине Морозовой на дровнях ты отвечала русскому царю. Не позабыли огненного пойла, Буанапарта хладные уста. Не в первый раз в твоих соборах стоило, все вынесут кремлевские бока. Йосиф Бродский. Вечность.
секунды, минуты, годы. И наступает вечер. Время, оно уходит. Рано оно не лезет. Время, оно не майки, не стрелки на циферблат. Время, фанерной памяти, романтика и солдат. Евгения Бильченко. Время. Евгения Бильченко. Год. Знай, как слышно, хоть как птицы с нее лепи. Я последний убитый гул в этой черной сырой степи. Растерялась моя орда, разуверилась по пути. Той дороги придут стада, я их должен теперь пасти. Вот вам музыка, вот кино, благо истина и т.д. Но утопленник знает дно по кругам на святой воде. Старый мотает круг, каждый день своей судьбой. Никому я уже не друг, дайте силы побыть собой. За собакой придет хот-дог, за хот-догом придет финал. На имя распятый Бог всех прости, кто тебя распял. А когда на большой экран, как реклама, взойдут кресты, вы увидите свет из ран. Это гуны, они чисты. Увидите свет из ран. Это гуны, они чисты. Марина Цветаева. Тоска по родине. Евгения Бильченко. Родительские обязанности. Безвольным робким кроликом в нору, уйти в себя, зарыться и уснуть. Забросить жизнь, как мирскую игру, где нет условий и фальшивых суть. Уйти в себя, еретиком во храм, пробраться и проникнуть к алтарю горячим лбом. Открыться тем мирам,
где лет 100 уже не говорю, где нет ушей, а значит нет стихов, где никому насильно не споешь, где время, потеряв свой вес и ход, блуждает в небе, как в тумане еж, где нет расплат, а значит нет причин, где берега утратила река. Но Родина, как злой 3-летний сын, стоит в углу и тянет за рукав. Марина Цветаева, «Страна». С фонарем от шарки весь подлунный свет. Той страны на карте нет, в пространстве нет. Выпито, как с блюдца, донышко блестит. Можно ли вернуться в дом, который срыт? Заново родись в новую страну. Ну-ка, воротися на спину коню сброшившему. Кости целы-то хотя. Эдакому гостю булочки кломтя ломан во плотник гроба не продаст. То ее несчетных верст, небесных царств, той, где на монетах молодость моя, той России нет, как и той меня. Евгения Бильченко, математика. 1000 рук толкнет тебя на карниз, 1000 пуль нацелится в твой живот, 1000 глоток крикнет тебе «Заткнись!», 1000 списков имя твое войдет, 1000 стран лишит тебя паспортов, бус твой зарвут на 1000 блокпостов. Что бы с тобой ни делали, будь готов выстоять, ибо если не ты, то кто? 1000 чудищ будет глядеть из скал, скалясь, скуля, скользя за тобой по дну. Истину будешь 1000 лет искать, чтобы вину присвоить ее вину. Сколько бы раз не слали на смерть, не смей голову прятать жидкий, как мед, песок. Помни, наступит день, и в твоей суме вместо ножа найдется сухой цветок. Думать начнешь, кому его протянуть, 1000 потных рук и горящих глаз. Помни, из них тебе выбирать одну, чтобы достойно встретить ее отказ. Марина Цветаева, стихи к Чехии. О, слезы на глазах, плач гнева и любви, о, Чехия в слезах, Испания в крови, о, черная гора, затмившая весь свет, пора, пора, пора дворцу вернуть билет. Отказываюсь быть, с бедланами людей отказываюсь жить, с волками площадей отказываюсь быть, с акулами равнин отказываюсь плыть вниз по течению спин. Не надо мне ни дыр ушных, ни вещих глаз. На твой безумный мир ответ один — отказ. Евгения Бильченко, русский. Ты пришел в этот край, но никто не назвал тебя братом. Разве братство возможно с рожденным во врачьей стране? Ты вселился в их плоть, как упрямый невидимый атом. Пусть зовут как хотят. Ты сражался на их стороне. Ты рассказывал им, как восходит заря на Байкале, как искрится пыльца на березовых косах земли. И они, пусть с трудом, но по-детски к тебе привыкали, потому что они все равно без тебя не могли. Потому что они знали тропы, а ты магистрали. Потому что они знали мифы, а ты буквари. Потому что они так покорно легко умирали. Потому что они понимали тебя изнутри. В той безумной весне ощущалась осенняя хватка преждевременно желтой листвы фронтовых городков. Отдавай им себя без остатка, вынимай их сердца из воздушных стальных поводков. А когда после гроз мир запахнет озоном паленым, и сбежит мародер, обнищав на гибридной войне, и закончится взлет, и начнутся разборы полетов. Пусть казнят, как хотят. Мы с тобой на одной стороне. Евгения Бильченко, «Война и море». В соленой тьме чернильного наброска, шпиленного к небу огоньками. Одесса спит. Ее качает Бродский. Он стал теперь одним вселенской маме, спасающей, но так и не спасешь.
За столиком ажурно-эмигрантским рисует хной тату барыга Сем на бедрышке одной из плоских граций. Никто не помнит ни Кремля, ни НАТО. Наложено табу на зоны риска. Повлекший камень плит пансионата незыблем, как и социализм. Ходит прочь с головы нагретой последних мыслей скудные заначки. Тоска, кинзмарауль, сигареты, вульгарный профиль уличной циркачки. А где-то бьются Азия с Европой на радость петербургскому Атиле. А где-то там мои следы в окопах еще от слез и крови не остыли. Ну смолкнут бомбы, мины, снаряды. Ничто не властно сей клочок загадит. Те розовым котенком своей эстрады соскакивает солнце на закате. Марина Цветаева. О поэте не подумал век. О поэте не подумал век, и мне не до него. Бог с ним с громом, Бог с ним с шумом, времени не моего. Если века не до предков, не до правнуков мне стать. Век мой, ад мой, век мой, бред мой, век мой, брак мой, век мой, ад. Евгения Бильченко. Золотой век. Гранатовые гранаты, извечен терпкий вкус. Верните мне гранату, и я на ней взорвусь. Последний пражский рыцарь звонит в колокола. Верните мне корыца для рыбки из стекла. Пусть сказка разовьется, жидкий небосвод. Верните мне нью-йоркца без статуи свобод. Стоять невыносимо, лежать болит земля. Верните мне Россию без Кромвеля, Кремля. И пусть Гаврош присвистнул, сорвет с двери очаг, и мне вернет отчизну на шинах и свечах. Чей дом многоэтажный врубил и множил свет, и будет точно так же, как не было и нет. И будет точно так же, как не было и нет. Евгения Бильченко. Психолог. Над нами плывут ладья, под нами шумят киты. Но ты — это добрый я, а я — это злобный ты. Ладья прокинет челн, а челн протаранит гроб. Ты в мире навек ничей. Ничейному нужен поп, никчемному нужен план. И ты говоришь: привет, мой маленький капеллан. Прими и пойми мой бред. Мгновенная смерть, как чих. Продленная жизнь, как чушь. Я слушаю, ты молчишь. Ты слушаешь, я молчу. А после метро, часы. Пора по домам. Хорош. Над нами летят часы. Под нами идет хорош. Иосиф Бродский. Роман Стюарта из поэмы «Шествие». Новобранцы, новобранцы, ожидается изысканная драка. Принимайте новоявленного братца, короля и помазанника из мрака. Вот я снова перед вами одинокий, беспокойный и участливый уродец, тот же самый черно-белый длинноногий, одинокий и рогатый полководец. Все, что брошено, оставлено, забыто, все, что больше не воротится обратно, возвращается в беспомощную битву, удивительную битву за утраты. Как фонарики, фонарики ручные,
словно лампочки на уличных витринах. Наши страсти, как страдания ночные, этой плоти и пространства поединок. Так прислушайся к уличному вою, возникающему сызново из детства. Это к мертвому торопится живое, совершается немыслимое бегство. Как вам нравится наш новый полководец? Как мне нравится построенный народец? Как мне нравятся покойники и дети, саксофоны и ударник на рассвете. Потому что в этом городе убогом, где отправят нас на похороны века, кроме страха перед дьяволом и Богом, существует что-то выше человека. Евгения Бильченко, твой урок. Ночь со вторника на среду, ну а можно в субботу, отдохнув и от обедов, тролль выходит на работу. Запасясь волшебной слюнкой изувеченного слова, тролль выискивает тунки, входящие для сплева. Здесь взорвали эскалатор, там вождя похоронили. В Египте аллигатор откопал гранату в Ниле. Здесь славян продали оптом, там Китай глотнули залпом. Тролль выискивает опции, сладкий, едкий, горький запах. Кто сегодня ел из миски? Отвечай по интернету. Раз подписка, два подписка. Получилась вся планета. Мир с болезненной истомой вбирает к нам пароли. Утром выползешь из дома, тролли, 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 тролли. Разветвленные каналы, баснословные проценты. Тролли ходят генералы, тролли ходят президенты. Тролли метят футболисты и кучкуются в команды. Тролль руки пацифистам доверяет автоматы. Тролль задачу знает четко. Он в Крыму копает Трою. Географией зачем. Управляет тоже тролль. Много мест ли, мало тем ли. Смокнут барии холопы, когда Бог затроит землю очистительным потоком. И спасется лишь ребенок, прихватив с собой в каюту под прикрытием пеленок куклу, жвачку и компьютер. Шагов бой часов, снег летит на карниз, на карниз. Если слышишь приглушенный зов, то спускайся по лестнице вниз. Город спит на дворцы, светит вдоль ночных фонарей. Город спит на ночцы, охватив животы матерей. В этот час, этот миг, над карнизами кружится снег. В этот час мы уходим от них, в этот час мы уходим наверх. Нас ведет крысолов, вдоль карнизовых цинковых крыш. И летит и звенит из углов светлый хор возвратившихся крыс. За спиной полусвет, полумрак, только пятнышки глаз. Кто бы не был мудрец и дурак, все равно здесь не вспомнит о нас. Так за флейтой настойчивой мчись, ты занесет, заметет, а безумие забвением лечись. А забвение безумие спасет. Так спасибо тебе, крысолов, на чужбине отцы голосят. А спасибо за славный улов, никаких возвращений назад. Как он выглядит, брит или лыс, наплевать на прическу и вид, но счастливое пение крыс, как всегда, над Россией звенит. Вот и жизнь пронеслась, вот и город заснеженным мглист. Только помнишь безумную власть и безумный уверенный свист. Так запомни лишь несколько слов, каждый день от зари до зари. Разведет крысолов,
нас ведет крысолов. Повтори! Евгения Бильченко. Монолог Джордана Бруно. Памяти Бориса Немцова. Галилео, мой друг, ты вдвое хитрее меня. Из галактик к тебе слетаются звезды-вестницы. Я хотел бы, как ты, кивком избежать огня, чтобы после сказать, и все-таки она вертится. Я хотел бы, как ты, с мешком удрачить суд, их невежество, их величество твердолобое. Притвориться, что ты их пряник, движок, хомут, подыграть им, отсрочить в час своего надгробия. Попытаться понять их коды и номера, люди, братья, и всяк мастак на свою позицию. Думай шире, меня учили профессора. Будь покорнее, говорили мне инквизиторы. Миребьем мне, наставлял меня мудрый йог. Видишь, сколько дорог? На каждой своя изюминка. Я ответил, что у меня только пара ног, и они направляют шаг на одну, безумную. Там, где площадь цветов, там память всегда аллей. На кострах вырастает свежее поколение. Не читай меня, не жалей меня, Галилей. Знай, душа бесконечна. Это и есть Вселенная. Мимо храмов и баров, мимо шикарных кладбищ, мимо больших базаров, мира и горя мимо, мимо Мекки и Рима, синим солнцем полимы. Идут по земле пилигримы, вечные они и горбаты, голодны, полуодеты, глаза их полны заката, сердца их полны рассвета, за ними поют пустыни, вспыхивают зорницы, звезды горят над ними, и хрипло кричат им птицы, что мир останется прежним, да, останется прежним, ослепительно снежным и сомнительно нежным, что мир останется живым, мир останется вечным, может быть постижимым, но все-таки бесконечным. Значит, не будет толка от веры в себя до Бога. И значит, остались только иллюзия и дорога. И быть над землей закатом, и быть над землей рассветом, удобрить ее солдатам, одобрить ее поэтам.